Сейчас будет информация по поводу транспорта здесь, в Таиланде, а именно на Пхукете, а точнее в район Раваи. Значит, автобус видела 2 раза, стоит 100 бат, это копейки, примерно 3 евро, но я его видела реально 2 раза. Откуда куда он идет, я не знаю, ни одну остановку я в глаза не видела. Больше информации по общественному транспорту у меня нету. Значит, мотоциклы ребята возят как таксисты. Дешево, едут аккуратно, особенно если вы попросите. Но это про короткие расстояния. Первый раз я не подумала, села на такой и поехала. Примерно расстояние, наверное, было километров 10-15. Ужас. Вы стоите в пробках, вы дышите гарью, вы дышите глубоко, вдыхаете в легкие весь выхлопные трубы всех радиостоящих машин.